Эфир телеканала «Якутия-24» продолжит выпуск новостей. Подведем итоги дня сегодняшнего, понедельника, 17 января. В студии Иван Лазаренко и коротко о главных темах. Новый антирекорд заболевших коронавирусом. Столичные школьники уходят на удаленку. Глава Якутии провел суженное заседание оперативного штаба республики по недопущению распространения COVID-19. Якутяне смогут купить субсидированные авиабилеты в районы республики и другие города России на протяжении всего 2022 года. Проект постановления федерального документа об общих принципах организации местного самоуправления в единой системе публичной власти обсудили в Госсобрании Илтумен. Огонь 7-х международных спортивных игр «Дети Азии» пронесут через все муниципальные образования Приморья в июне. В крещенские дни 40-градусные морозы сохранятся. В Якутске идут работы по подготовке купелей. Ученые Центра имени Гамалеи рассматривают вариант создания новой вакцины против COVID-19 на основе сразу нескольких штаммов вируса. Об этом сообщил заместитель директора Центра Денис Лагунов. Отмечается, что часть препарата на основе уханьского или дельта-штамма сможет защитить от заражения новыми вариантами вируса, а другая часть на основе омикрона будет защищать граждан от заражения вариантами коронавируса, мутировавшими уже из омикрона. Говоря о дальнейшем развитии ситуации, ученый отметил, что с появлением омикрона число заболевших ковидом в России будет очень высоким. Тем временем австралийский регулятор постановил, что 2 прививки российской вакцины «Спутник Ви» могут быть основанием для подтверждения статуса привитого. Ранее регулятор получил дополнительную информацию о том, что прививка предоставляет защиту от коронавируса и снижает вероятность его передачи другим людям. Представитель Всемирной организации здравоохранения в России Мелита Войнович заявила, что Российский фонд прямых инвестиций предоставил Всемирной организации здравоохранения всю необходимую документацию по вакцине «Спутник Ви». Параллельно в Австрии обсуждают вопрос учета привитых спутником ВИ при введении обязательной вакцинации. А в Минздраве Бенина одобрили российскую вакцину от коронавируса «Спутник Лайт». Школьники Якутска уходят на дистанционный формат обучения. Глава Якутии провел суженное заседание оперативного штаба республики по недопущению распространения COVID-19. По итогам совещания глава республики поручил обеспечить быстрые сроки тестирования на COVID-19, в том числе экспресс-тестами, вести постоянную работу с населением о необходимости своевременного обращения за помощью при появлении симптомов заболевания, держать заболеваемость среди детей на особом контроле, ускорить темпы вакцинации и увеличить численность бригад и транспорта скорой помощи. Нам необходимо быть готовым к любому варианту развития обстановки, в том числе к значительному увеличению больных, которые будут требовать госпитализации, к возможным вспышкам в труднодоступных у нас территориях, населенных пунктах. Безусловно, еще раз говорю, главная опасность у нас сегодня – это быстрая угроза распространения омикрон-штамма. Омикрон, он у нас, мы сейчас это точно видим, что первые симптомы, похоже, абсолютно совпадают с обычным ОРВИ и гриппом. Однако дальнейшее развитие болезни, как говорят сейчас вот эпидемиологи, врачи, оно может быть абсолютно непредсказуемо. Поэтому, конечно же, надо постоянную работу вести с населением по своевременному обращению и по соблюдению мер предосторожности при появлении признаков ОРВИ. В связи с ухудшением эпидемиологической обстановки глава республики Айсен Николаев поручил школьников Якутска с 1 по 8 класса, а также 10-классников перевести на дистанционное обучение. А сегодня административная комиссия приняла решение о вводе дистанта с 18 по 23 января. При этом один из родителей детей, которые перешли на удаленку, имеет право на переход на удаленную форму работы. Отметим, на Якутск сегодня приходится 75% от всех случаев заражения коронавирусом в Якутии. За последние сутки 27% из всех новых выявленных заразившихся составляют дети. Ну а о возникновении штамма омикрона, а также о его симптомах и чем же опасна новая мутация коронавируса, расскажет Марферина Алексеева. Данные об этом варианте коронавируса появились в ноябре прошлого года. Эксперты установили, что для него характерно большее число мутаций. О появлении варианта есть несколько гипотез. Одна из них, что вирус находился в пациенте с долгосрочным ковидом, с подавленной иммунной системой. И из-за долгого течения болезни накопил большее число мутаций. Предполагается, что новые варианты
появляются там, где есть проблемы с системой здравоохранения и низкий уровень иммунитета. Как раз так и получилось с этим штаммом. Первый случай заражения омикрона был выявлен в африканских странах, а именно там очень много поражений иммунодефицита. Особенность омикрона – повышенная заразность. Омикрон опаснее других штаммов. Из-за более высокой заразности он передается в 4 раза быстрее предшественника штамма дельта. Предварительные расчеты врачей говорят о том, что, вероятно, сократился и инкубационный период вируса. И еще чаще всего он составляет от 3 до 6 дней. Появление симптомов может быть уже на следующий день и через день после контакта. Симптомы омикрона в целом похожи на те, что наблюдаются у других вариантов коронавируса и сезонных ОРВИ. Это повышение температуры до 38 градусов и выше, ломота в мышцах и суставах, заложенность носа, насморк, першение в горле, чихание и кашель. У некоторых пациентов отмечается низкое значение температуры тела, а у детей высыпание. Его главное отличие заключается в том, что больных чаще мучают головные боли и слабость, реже пропадает обоняние и вкус. Сообщается, что течение болезни более легкое, нежели у других штаммов. Группы риска остались прежними. Это люди старшего возраста и люди с сопутствующими заболеваниями. Среди пациентов с подверженным заражением есть и дети, в том числе раннего возраста. Наиболее выраженные симптомы у детей до 3 лет. Меры профилактики также остаются прежними. Это вакцинация, ревакцинация, мытье рук, соблюдение социальной дистанции, использование антисептиков и регулярное проветривание. Однако отмечается, что эффективность масок снижается, так как при омикроне выделяется больше вирусных частиц, и для заражения достаточно просто сухих частиц, а не выделяемые при кашле и чихании. В местах с большим скоплением людей специалисты рекомендуют носить маски-респираторы класса номера 95. Они не пропускают мелкие частицы. Тем временем бесплатный экспресс-тест на ковид можно сделать в частных поликлиниках Якутии. Услугу предоставляют тем гражданам, которым необходимо исследование для выхода на работу после отпуска или командировки. А контактным лицам нужно соблюдать 14-дневную самоизоляцию. Об этом во время брифинга заявила заместитель руководителя республиканского оперштаба Ольга Балабкина. Все медорганизации работают в режиме повышенной готовности. За прошедшие сутки в Якутии выявили 405 новых случаев заболевания COVID-19, 303 из них в столице региона. Данное правило на выход именно на определенные объемы для медицинских частных организаций связано с тем, чтобы в поликлиниках развести потоки. Кроме того, с сегодняшнего дня началось экспресс-тестирование всех работающих на сменах в жизнеобеспечивающих предприятиях города. В связи с чем обращаем ваше внимание на необходимость самоконтроля за собственным состоянием здоровья. Медицинские организации работают в режиме повышенной готовности. Приказом министра по физической культуре и спорта от 17 января приняты дополнительные меры по противодействию распространению новой коронавирусной инфекции. Так, в городе Якутске приостановлена организация спортивной подготовки воспитанников до 18 лет, в том числе предоставление платных услуг. Сообщается, что будет приостановлено проведение спортивных соревнований среди воспитанников до 18 лет до выхода особого распоряжения. Утро понедельника в Ленской районной администрации начинается традиционно с заседания оперштаба. Создан он был 2 года назад с началом пандемии. В его состав входят представители различных структур. Их задачи – не допустить распространения новой коронавирусной инфекции в Ленском районе. На сегодняшний день ситуация с заболеваемостью COVID-19 в Ленском районе стабильная. С этих слов начал свое выступление главный санитарный врач Андрей Беляев. За выходные дни выявлено 3 новых случая заражения COVID. В общей сложности по району заболевших 23 человека. Вакцинировано против ковида второй вакцины 21 468, что составляет 98 от плана. И 78% от общего числа взрослого населения, это 27 444. В Якутске уже и по России пошел подъем омикрона. У нас в Ленске эта волна тоже подходит. Поэтому нам надо сейчас продумать те меры, которые бы дали нам возможность, чтобы люди не скачкообразно, а плавно перенесли это заболевание.
Самым важным, по словам Андрея Беляева, остается вакцинация. В районе порядка 6 тысяч человек остаются непривитыми. Они первыми примут на себя новый штамм коронавируса омикрон. Поэтому пока остаются считанные дни до новой волны пандемии, у многих есть возможность пройти вакцинацию. В любом случае переболеют все, но каждый из нас сам решает, в какой степени тяжести будет протекать заболевание. Сегодня все структуры Ленского района готовятся к новой волне коронавируса. Основная нагрузка ляжет, конечно, на здравоохранение. Увеличим количество бригад скорой помощи. Запас медикаментов у нас есть. Тест-система у нас пока для диагностики есть. На очередном заседании оперштаба было принято решение о переводе дополнительного образования из спортивных секций на дистанционное обучение. Административной комиссии было поручено дальнейшее проведение рейдов по соблюдению масочного режима. Решить несколько более глобальных вопросов предстоит и самой районной администрации. Первоначально это расширение коечного фонда. Центральная районная больница, они просматривают свои ресурсы, как можно увеличить коечный фонд. Просматривается перспектива увеличения коечного фонда в Витиме, организации коечного фонда в Пеледуе. Центральная районная больница сейчас еще занята очень такой серьезной проблемой. Это организация колл-центра, в котором могут получить всю необходимую информацию любой житель, который имеет вопросы, что касается штамма омикрон. Оперштаб призывает жителей района соблюдать все меры осторожности. Носить маски, соблюдать дистанцию, при появлении симптомов ОРВИ оставаться дома, вакцинироваться и вовремя ревакцинироваться. Ведь только так мы можем обезопасить себя и своих близких от нового и пока неизвестного штамма. Светлана Балеева, Виталий Андреев, Ленск. Ну а в Нерюнгринском районе ситуация по респираторным заболеваниям начинает ухудшаться. Что касается коронавирусной инфекции, то показатели пока остаются на уровне каникулярного периода. Подробнее об эпидобстановке в Нерюнгри расскажет Ирина Кичигина. Прошедший каникулярный период дал временное затишье. Однако прирост заболеваемости респираторными инфекциями за первую неделю после праздников привел к показателям конца прошлого года. К сожалению, часть этих случаев может включать в себя и скрытую коронавирусную инфекцию, в том числе новые завезенные штаммы. В период каникул было зафиксировано 35 случаев коронавируса, из них 1 среди детского населения. За прошедшую неделю ситуация несколько изменилась. Уже из 37 случаев 7 – это дети. То есть детское население, вы видите, что подросло. Как раз это связано с тем, что дети вышли из каникул, кончилась пора разобщения, и начало учебного процесса дало нам дополнительный прирост заболеваемости среди детского населения. С учетом тех тенденций роста заболеваемости, которые имеют место быть в центральных районах республики, чтобы обеспечить защиту от новой коронавирусной инфекции, необходимо подойти ответственно ко всем мерам профилактики, главной из которых является вакцинация. Темпы вакцинации с началом Нового года в Нерюнгринском районе снизились. В будние дни проходит до 100-110 человек, а в выходные в среднем около 30 человек. Всего по Нерюнгринскому району привито 38 тысяч у нас населения. Вакцинацию вторым компонентом прошли практически 23 тысячи человек. Конечно, такие цифры недостаточны для формирования коллективного иммунитета. Хотелось бы, чтобы все-таки население нашего Нерюнгринского района более ответственно подошли к данной ситуации. Оперштаб в Нерюнгри работает в режиме повышенной готовности. Учитывая эпидемиологическую ситуацию по республике в целом, нужно быть готовыми к усилению ограничительных мер на территории района. Ирина Кичигина, Вадим Барашков, Нерюнгри. Перейдем к другим темам. С 17 января Пенсионный фонд России начал предоставлять ряд мер социальной поддержки, которые раньше назначали и выплачивали органы соцзащиты населения и Роструд. Среди них, в частности, выплаты на детей для безработных россиян и других граждан. На выплаты могут рассчитывать подвергшиеся воздействию радиации россияне, реабилитированные лица, инвалиды, дети-инвалиды, имеющие автомобили по медицинским показаниям, а также военнослужащие и члены их семей, пенсионное обеспечение которых осуществляет Пенсионный фонд России. Это будет досрочная доставка пособий за январь, которая по обычному графику происходит только в феврале. Если подобная выплата уже была назначена, то специалисты просто переоформят надбавку. Самому человеку для этого не нужно обращаться в отделение фонда.
Проект закона об основных принципах организации местного самоуправления в единой системе публичной власти рассматривали сегодня в Элтумене. Депутаты Госсобрания поддержали документ в рамках пленарного заседания. В нем принял участие и глава республики Айсен Николаев. В чем значимость закона для Якутии, никакие изменения ждут наш регион с его принятием, расскажет Мадина Халикова. Главное новшество законопроекта – переход к одноуровневой организации местного самоуправления. И так оно будет осуществляться в городских округах, муниципальных округах и внутригородских территорий. Это позволит создать новую и более эффективную систему организации власти. Появляется и коллегиальный орган администрации, который будет решать вопросы развития муниципального образования. Его полномочия и статус отрегулируются федеральным законодательством. Определяется несколько моментов. Первое – это одноуровневая система местного самоуправления. Во-вторых, конкретные четкие сроки переходного периода. В-третьих, конкретизация и уточнение собственных полномочий муниципальных образований. Значит, перечень полномочий, который может быть передано с государственного уровня. Если в первом случае это было обозначено порядка 26 полномочий, то во втором случае это 28 полномочий. Законопроект уже называют поистине судьбоносным. Последняя реформа местного самоуправления была в 2003 году. В нынешнем документе отражены ряд позитивных моментов. Более четкое разграничение полномочий государственной власти и местного самоуправления. Расширена возможность субъектов, усиливается ответственность глав муниципалитетов. 14 января проект рассмотрели на профильном комитете в Элтумене и дали единогласное положительное заключение. Сегодня народные депутаты поддержали проект закона. Свое слово высказал и глава Якутии Айсен Николаев. Безусловно, законопроект очень серьезный, он предусматривает серьезнейшие изменения в системе местного самоуправления, и поэтому, конечно, вызывает большой интерес и дискуссию. Я уверен, что концентрация полномочий и финансовых ресурсов на одном уровне, наоборот, улучшит доступность и качество муниципальных услуг. Людям не надо будет бегать по разным инстанциям, по разным уровням власти. И, конечно же, будущую структуру муниципального образования надо формировать так, чтобы это была реальная управленческая команда, включая руководителей органов местной администрации уже в наследях. Также депутаты совместно с общественностью и муниципальными образованиями формируют список поправок к законопроекту. Самые важные из них направят на рассмотрение в Государственную Думу. Мадина Халикова, Григорий Хлопков, Якутск. В Якутии обманутым дольщикам выплатят компенсации либо достроят объекты. На данный момент такое решение принято по 5 объектам. Всего в республике выхода из проблемной ситуации ожидают 539 якутян, пострадавших от недобросовестных застройщиков по 6 объектам. Об этом сообщил министр строительства республики Павел Калатчанов. В Якутии в прошлом году из реестра проблемных дольщиков исключили 8 объектов, восстановили права сотни обманутых человек. На текущий момент в республике осталось 6 объектов, 539 граждан, которые попали в эту ситуацию. Из них 5 объектов – это жилые дома. По ним приняты решения о достройке и выплате компенсаций. Граждане с ограничениями по здоровью, незаконные представители детей-инвалидов, которым автомобиль нужен по медицинским показаниям, будут получать компенсацию по ОСАГО автоматически, сообщил премьер-министр Михаил Мишустин. Им возмещают половину стоимости страхового полиса. Раньше этим вопросом занимались региональные власти, и чтобы получить выплату, нужно было подавать документы в учреждения социальной защиты. Мишустин заверил, что правительство будет и дальше совершенствовать систему предоставления гражданам государственной поддержки, активно внедрять механизмы социального казначейства, чтобы человек мог пользоваться помощью и услугами в удобном и необременительном формате, без сбора дополнительных справок. Индивидуальный метод адаптивной верховой езды успешно реализует благотворительный фонд реабилитации детей, имеющих ограниченные возможности здоровья. Подробнее об иппотерапии и ее оздоровительном влиянии узнавала Марферина Алексеева. Ход конем. На базе клуба «Мустанг» уже более 2 лет проходит реабилитация детей-инвалидов. Благотворительный фонд Полежаевых при помощи адаптивной верховой езды успешно устраняет некоторые ограничения, которые неизбежно возникают при таких диагнозах, как ДЦП, аутизм, синдром Дауна, гиперактивность, задержка речевой деятельности и психоречевого развития. После занятий верхом каждый человек чувствует благоприятное влияние на организм. То есть такт шага лошади абсолютно
абсолютно совпадает с тактом шага человека. Она импульсы дает право-лево, вверх-вниз и назад-вперед. Что-то местами напоминающее колыбельный эффект. Человек верхом успокаивается, особенно такие распространенные диагнозы, как гиперактивность, уходят, наверное, на третьем занятии у детей. Работает все тело полностью, весь организм, восстанавливается дыхание, выпрямляется осанка. Значит, соответственно, больше кислорода поступает в мозг, и человек себя чувствует очень хорошо. Это вот рядовые гимнастические упражнения для разминки, то есть руки вперед, вверх, там, в стороны, лечь на лошадь, ложись в спину, раз, на спину. Вся информация по реабилитационному направлению верховой езды, а также собственные наблюдения и практические рекомендации инструктор по ипотерапии и адаптивной верховой езде Максим Кармишин собрал и выпустил в книге. Автор подчеркивает, что даже кормление и уход за лошадьми имеют благотворный эффект. В целом показатели после ипотерапии поражают. Выпрямляется осанка, увеличивается объем грудной клетки, стабилизируется психологическое и общее физическое состояние детей. Во-первых, у нее пропал страх. Естественно, это шло все постепенно. Пропал страх начинать кормить животное. Вот. Ну и, естественно, начала понимать, где хорошо, где плохо, в плане в том, что вот есть злое животное и вот есть доброе животное. Здесь мы начали различать. То есть. Но дальше у нас пошла координация движения. Если раньше мы только сидели, то сейчас мы уже и без рук, и поднятые руки, и взмахи рукой уже пытаемся встать на лошадь. Благотворительный фонд Полежаевых реализует реабилитационные программы круглый год. В хозяйстве конного клуба 15 лошадей, большая конюшня и теплый манеж. В дальнейшем фонд планирует принимать участие в грантовых конкурсах, расшириться и увеличивать штат квалифицированных инструкторов. Марферина Алексеева, Григорий Охлопков, Якутск. Якутяне смогут купить субсидированные авиабилеты в районные республики и другие города России на протяжении всего 2022 года. Об этом сообщил Айсен Николаев. Речь идет о билетах для льготных категорий населения. Полеты выполняются в центральные города из Якутска, Нерюнгри и Мирного. Если раньше по льготным категориям населения, пенсионерам, молодежи выделялось только определенное количество билетов, то сейчас уже принято решение, чтобы они могли пользоваться льготными перелетами из Дальнего Востока. Это будет обязательство государства. Глава республики также добавил, что число льготных билетов на маршрутах до 13 арктических районов будет увеличено. Отмечается, что программа будет работать в течение всего года. Новый этап программы туристического кэшбэка начнется уже завтра, 18 января, и продлится до 12 апреля. Это предполагает приказ Ростуризма. Сумма кэшбэка составит 20% от стоимости тура, но не будет превышать 20 тысяч рублей. Чтобы его получить, оплатить поездку нужно будет картой МИР. С одной карты разрешено оплатить неограниченное количество туров. Участвуют в программе все регионы России. Закончиться же тур должен не позднее 30 апреля. Исключение сделали для круизов. В них можно будет отправиться с начала навигации и по 1 июня. Еще одно важное условие – программа охватывает поездки и проживание в гостинице от 2 ночей. Огонь 7-х международных спортивных игр «Дети Азии» пронесут через все муниципальные образования Приморья в июне. Участие в соревнованиях подтвердили уже 24 страны. Огонь игр прибудет из Якутии в Владивосток 12 июня. Эстафета огня пройдет по всем 34 муниципальным образованиям Приморского края. В ней примут участие 375 человек. Именитые лучшие спортсмены муниципальных образований, активисты, ветераны спорта и школьники, показавшие высокие достижения в учебе, спорте и общественной жизни школы и района. Совсем скоро начнутся крещенские купания. В Якутске стартовали работы по подготовке купелей. Так, одна из них будет расположена на Зеленом лугу. Отмечается, что в этом году купания будут проходить с некоторыми ограничениями, связанными со сложной эпидситуацией в республике. Продолжит Саргалана Неустроева. Социальное дистанцирование, ношение масок и ограниченное количество людей в купели. Так в этом году будут проходить крещенские купания. Не стоит забывать и о правилах безопасности. Температура воздуха в палатках прогреется до более чем 20 градусов. Однако температура воды будет достигать лишь 2-3 градусов. На месте будут дежурить водолазы, служба спасения и медики. Но в первую очередь надо думать о своем здоровье. Если у вас есть какие-то ограничения, допустим, сердечно-сосудистые заболевания, заболевания опорно-двигательной системы, то, конечно, лучше не рисковать, лучше поберечься. Можно просто умыть лицо руками себе, там, как говорится, святой водой, значит, окропить себя. Не надо
в саму купель заходить не нужно. Сам Александр выступает организатором купаний уже 16 лет. Мужчина отмечает, окунуться в освященную воду могут и дети. Главное, чтобы позволяло здоровье. Здесь мы должны понять, что окунание в крещенской купели – это не моржевание. Это две больших разные вещи. Специально ничего делать не нужно. Нужно только помолиться и с верой в сердце и в душе зайти и окунуться в купель. Всего в Якутске будет оборудовано 2 купели. Еще одна расположится в зоне акватории водозаборных сооружений. Ее традиционно подготовит акционерное общество «Водоканал». Так, после купаний сотрудники водоканала предлагают участникам согреться в палатках, попить чай, а также набрать освященную воду из колодца. Купель в первую очередь для такого тесного семейного круга, это для работников акционерного общества «Водоканал» и также ГУП ЖКХ Республики Саха-Якутия, потому что это большие коллективы, очень где-то верующие, где-то просто традицию соблюдают. Ну, при этом, конечно, если кто-то из горожан приезжает сюда окунуться, мы никогда никого не выгоняем, обратно не разворачиваем, но тем не менее таких людей обычно не так уж и много бывает. Крещенские купания начнутся с вечера 18 января и пройдут до вечера 20 января. Купели и проруби в этом году будут оборудованы в 10 районах республики. Это Алданский, Мирнинский, Аймиконский, Устьянский, Абыский, Кобяйский и Жиганский. В общей сложности запланирована подготовка 11 купелей и 9 прорубей. Саргалана Неустроева, Павел Никифоров, Семен Семенов, Якутск. Кстати говоря, в крещенские дни 40-градусные морозы сохранятся. По информации Якутского гидрометцентра, холодный воздух продолжает господствовать в ряде районов республики. С усилением сибирского антициклона в центральной части Якутии в течение недели погода будет морозной с туманами. Температура ночью минус 40-45 градусов, на северо-востоке минус 49-54. Лишь на северо-западе республики ожидается неустойчивая погода с небольшим снегом, порывистым ветром и температурой выше нормы на 8-10 градусов. Погода будет морозной, с туманами. Ночная температура минус 40-45, на северо-востоке до минус 49-54 градусов. Лишь на северо-западе республики ожидается неустойчивая погода с небольшим снегом. В городе Якутске с 18 по 20 января погода преимущественно без осадков, ветер переменный слабый с морозными туманами. Ночная температура будет порядка минус 40-43, днем минус 37-39 градусов. Ну а что касается погоды в столице на завтра, то ночью и утром ожидается туман, преимущественно без осадков, ветер переменный, слабый, температура воздуха ночью минус 40-42 градуса, днем завтра минус 36-38. На этом наш выпуск завершен. Я с вами прощаюсь. До встречи в эфире.